Тимонька, душечка. Вот как интересно, вот у Тимоши изо рта не пахнет. Ну, то есть вообще такой очень нейтральный запах. Вообще не пахнет. Вот если он поест какой-то суп, ну зачем ты на булечку прыгаешь? Булечка и так, он сидит на кровати. Не пахнет у Тимоши. Вот если он суп поест, у него будет полдня этим супом изо рта пахнуть. То есть вот от него пахнет яблоками изо рта, да, там, вкусняшками всякими. Ну вот прям, ну, не пахнет вот у ребенка изо рта. А вот у булечки нашей, да, издалека я слышу булечкин запах. Да, булечка? Почему у тебя так изо рта пахнет, а? Ты такой пилозотик с капустой. Такой настоявшийся пилозотик. Ты не ревнуй, мое солнышко. Ты мой мальчик, ты мой любименький. Ты самый-самый любименький. Не надо, не ругайтесь.